Замученный работой, я выбился из сил и помощи админа случайно попросил. С улыбкой добродушной админ меня впустил и жестом дружелюбным на сервер пригласил. Эй! Будь как дома, юзер, я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй! Тысячи отмазок, коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. На улице темнело, сидел я за компом. Админ рубился в кваку, болтал о том о сём, что незачем админа под дело отвлекать, и что кривые руки он может обломать. Эй! Будь как дома, юзер, я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй! Кучу новых клюков, коль желаешь, покажу. Коль желаешь, покажу. Коль желаешь, покажу. Эй! Соло! В полночной экране погасли огоньки. Админ заулыбался и обнажил клыки. Своим безумным взглядом припер меня к стене. А ну беги за пивом, иначе быть в беде. Будь как дома, юзер, я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй, порно в интернете, коль желаешь, покажу. Коль желаешь, покажу. Коль желаешь, покажу. Эй!